Обзор исследований. В США у скольких процентов населения нехватка витаминов и минералов? Например, витамин А – нехватка 34%, С-витамина 25%, D-витамина 70%, Е-витамина 60%, кальций 38%, магний 45%, калий 97%, витамин К 65%, холин 92%. И нехватка даже у тех, кто принимает мультивитамины. У них тоже часто недостаток. У вегетарианцев они потребляют больше клетчатки, витамина А, С, Е, тиамина, рибофлавина, фолата, кальция, магния и железа. Но у них ниже витамины В6, В12, D-витамин, цинк, ниацин. А, например, те, кто не вегетарианцы, у них, конечно, чаще нехватка магния, витамина С, Е, ниацина, фолата. Ну и клетчатки они потребляют вообще на 97% меньше, чем надо. Ну, например, вот здесь вот у нас в России, скажем, нехватка дефицита витамина А часто, D-витамин 57% нехватка, бета-каротина нехватка, кальция, железа, йода, например, 60% территории России – это дефицитные йода. А и Е витаминов нехватка 5-10,8%. Группа В нехватка 12,6-34,5%. Но это исследование было сделано на группе 950 человек. И многие российские, скажем так, газеты упираются на это исследование. Поэтому, сами думайте. Витамин D. Дефицит витамина D в США. 60% это кто живет в домах престарелых. 57% это которые попадают пациенты в больницу с различными другими диагнозами. В США у детей и у подростков 10,3% недостаток, и больше это все-таки когда ожирение, и у девочек. Также похожий показатель и в Европе, и в Канаде. На Ближнем Востоке дефицит у 72,8% молодых людей и женщин. Афроамериканцам необходимо в 6 раз больше D-витамина, чтобы достичь такие же нормы, как у светлых людей. У них вообще дефицит 73% это среди пожилых и 40% среди здоровых. Ну, в общем, например, в России, вот это вот у нас здесь обзор, здесь получается 74-83,2%. Это в России дефицит. Ну, в Японии, в Южной Корее там тоже 90% дефицит. Ну и можете себе представить, какой вообще дефицит весной. Селен. Ну, например, селен в почвах, например, в Костромской, Мурманской, Астраханской областях и Норильске его достаточно в почве. И у людей вроде там норма. А остальные регионы, они в принципе дефицитные, то есть там неровное распределение. И, конечно же, необходимо принимать селен. После 45 там селен еще больше увеличивается недостаток. Вообще селен отвечает за все сердечно-сосудистые заболевания и онкологию. И, конечно, например, вот здесь у нас следующее, это уже вообще в мире дефицит селена затрагивает 1 миллиард человек. В Европе, особенно в Восточной, там мало селена в почве. В Финляндии было тоже очень мало селена в почве, но там начали им удобрять. И поэтому они там снизили и риск сердечно-сосудистых заболеваний, и даже смерть от онкологии там вроде уменьшилась. Вообще в некоторых частях Тибета, Сибири, Китая, Северной Кореи мало селена. Ну и, в принципе, там тоже некоторые проблемы как вообще делать анализы. Вроде как и волосы лучше, а вроде как я там дальше скажу про волосы. Ну и часто также, если у вас недостаток селена, то часто у вас дефицит витамина Е. А вообще селен, йод и Е-витамины и С, также Q10, они очень хорошо усваиваются вместе и также, скажем, улучшают усвоение, да. Но все-таки вот можете посмотреть мое видео, как лучше выбирать витамины и минералы. Там селен, конечно, лучше брать в форме дрожжей. Он более полезен и против онкологии он лучше. Ну, магний
Анализ крови на магний не показывает нехватку и дефицит часто не диагностируются. В кровь всегда будет попадать из костей, мышц и других органов. Поэтому, что вы делаете, врачи часто всегда делают именно анализ магния сывороточный, это не опирайтесь на него, это ничего не показывает, все равно принимайте магний. Вообще, например, у 20% молодых с ожирением дефицит магния это около 30%. Во Франции те, кто старше 70, у них больше 80 дефицит. И вся статистика вообще по миру, да, она сделана именно, упирается именно на анализ крови, который, понимаете, вообще особо не дает никакого представления. Вообще нам сейчас пишут, что за последние 100 лет магний в растениях упал на 80-90%, поэтому ну откуда ему вообще взяться, да? Ну, вообще там получается у диабетиков дефицит 37,6%, а тех, у кого трудноконтролируемый, у них 75% дефицит. У тех, у кого проблемы с легкими, у них 11,6% дефицит. Вообще алюминиевая посуда и газированные сладкие напитки, они вызывают сильный дефицит магния. Также, например, дезодоранты, да, где тоже алюминий внутри, или какие-то лекарства, где алюминий внутри, они все вызывают нехватку. И, конечно же, там тоже добавки кальция и D-витамины, они все истощают запасы магния, поэтому их надо принимать вместе. Ну, получается, что магний, конечно, лучше усваивается с B6. Ну и, в принципе, если нехватка того же B6, то магний будет быстрее выводиться из организма, поэтому лучше их вместе принимать. И, в принципе, магний, конечно же, он необходим при всех заболеваниях. И поэтому, конечно, берите хелатные формы, они лучше всего усваиваются. Вообще дефицит цинка, он диагностируется у 17% населения мира. В Южной Азии 30%. Вообще большой дефицит в Африке, Центральной Америке, Иране, Турции, Египте. И характерен вообще для 1/3 населения в различных частях мира. И даже анализ волос на цинк не точен, он не показывает резких изменений. А цинк, конечно, он очень необходим для роста детей, для правильного вообще развития всего организма, для иммунитета один из самых важных, наряду с С-витамином. При любых инфекциях необходим цинк, без него никак. И вообще, конечно, особенно, например, диабетикам первого типа без цинка не выделяется инсулин. И вообще, если дефицит цинка, то это получается 2 до 3 миллиграмм на килограмм веса в день необходимо принимать. И, конечно, параллельно все-таки надо принимать медь. Ну, там часа 3 или вечером медь принять. И вообще получается А-витамин, он действует только в присутствии цинка. Ну и В6 тоже необходим для правильного усвоения. В России 80% пахотных земель бедны цинком. Это у нас вот здесь. Можете почитать про это. Это особенно видно в Саратовской, Иркутской, Брянской, Московской областях, Башкортостане и Краснодарском крае. И вообще цинк, он очень плохо усваивается. Из продуктов там мало усваивается. И вообще из то, что продается в аптеках, это вообще не усваивается. Вам надо брать только пикалинат. У него биодоступность 90%. Вот здесь проверяли, например, глюконат, цитрат, и они вообще не поднимали уровень цинка в организме в течение месяца. То есть это бессмысленно брать. Только пикалинат берите. У женщин. В Индии 19% мужчин, 13% у женщин. В Англии в домах престарелых 40%. В Мексике 23% дети, 39% женщины. В Западной России 79-93% мужчин. Также С-витамин необходим при лечении любых инфекций. И при любых заболеваниях С-витамин резко падает. Он падает настолько, что каждый час он падает. Это особенно при различных травмах, операциях. Вообще при любых болезнях он понижен. Особенно он необходим при онкологии и защищает от пневмонии на 80%. А это сейчас очень актуально, да?
Ну и вообще С-витамин, большие дозы признаны очень безопасными. Так что не бойтесь больших доз. Вообще, даже вот у нас получается вот такое. Здесь как раз мы видим, что как он при пневмонии помогает, да. Вообще при пневмонии там получается, ну, для профилактики это там где-то около 2 граммов в день, да. А вообще при инфекции помогает дозировки от 6 грамм в сутки в разных дозах, да, в разное время. При онкологии эти дозировки уже получается от 30 грамм до 100 грамм. Поэтому не бойтесь больших доз С-витамина. Витамин Е. Ну вот, как я раньше говорила, там получается дефицит 60%, да, у людей. Вообще, например, через неделю уже, хоть он и жирорастворимый витамин, но через неделю уже 60-70% они выводятся из организма. А вообще, конечно, Е-витамин– это антиоксидант, очень сильный. Но он эффективен с другими витаминами и антиоксидантами. Без них он слабее или вообще не работает. А это селен, С-витамин, А-витамин, коэнзим Q10 и омега-3 кислоты. Ну, также биофлавоноиды тоже туда входят. И вообще, конечно, он необходим для сосудов при различных сердечно-сосудистых заболеваниях, при атеросклерозе. Ну и, конечно, в гинекологии он очень важен. Ну и если какие-то проблемы с мышцами, да, например, там, ну, судороги, вообще любые мышечные проблемы, заболевания мышечные, обязательно надо добавлять его. Ну, плюс там поражение печени. И все-таки альфа-токоферол, да, он самый активный, это тот, который продается чаще, да, но при различных патологиях нужны все токоферолы. Там много исследований, где при одном заболевании помогает этот, при этом другой помогает. Поэтому всегда токоферолы берите, во-первых, настоящий, то есть натуральный, а во-вторых, там, где именно смесь токоферолов. Их там 8, по-моему, должно быть. Железо. Ну, например, вот в 2015 году в мире было зарегистрировано около 1,5 миллиарда человек. И в основном это была, то есть именно железодефицитная анемия у них. Да? То есть не просто там анемия, а именно нехватки железа. И вообще, то есть железо, оно из пищи усваивается только на 14-18%. Это вообще-то мало. И С-витамин повышает усваиваемость. Ну, также белок повышает. Поэтому, если вы принимаете добавки, например, железо, то С-витамин обязательно надо добавлять. А вообще, вот даже здесь можно посмотреть, что, конечно, добавки витамина Ж, то есть железа, они очень опасны. И у детей также они вызывают часто отравление и даже смерть. Например, в США там с 1983 по 2000 умерло 43 ребенка. А вообще я бы все-таки советовала, если у вас дефицит или анемия, купите спирулину. Это водоросль, она очень быстро поднимает уровень железа и вообще лечит любые анемии. Поэтому вот очень ее советую. Ну вот, например, дефицит витаминов у детей в России, да. Ну, С-витамина 80-100% дефицит, 40-60% это витамины А, В1, В2, В6, Д, Е, железо, кальция 30-40%, йода 70-80%, ну и так далее, да, видите. Ну, вообще около 90% детского населения испытывает недостаток. Ну, вот здесь вообще всегда считалось, что, например, анализ волос на минералы, он очень точный, да. Ну, в принципе, он и считается довольно-таки точным. Но вот здесь, например, проверяли 3 лаборатории в США, и все 3 выдали разные результаты. Поэтому, конечно, думайте сами. И вообще, в принципе, когда начинаешь изучать какой-то витамин отдельный или минерал, то очень часто и пишут, что очень затруднена именно диагностика. И даже есть такое, когда добавляют какой-то витамин тем, у кого нету недостатка, а потом смотрят, ой, смотрите, он улучшил иммунитет или еще что-то. Поэтому нехватка, она в принципе трудная очень диагностика. Поэтому, конечно, пейте всегда мультивитамины, хорошие. Посмотрите у меня видео, как покупать, как выбирать мультивитамины. А вообще такие минералы, например, как селен, магний, цинк, это пейте просто даже по отдельности и какими-то курсами. Так же, как и С-витамин и отдельно группу В. У меня тоже есть там видео, как выбирать. Поэтому все-таки без них никуда. И особенно, если у вас какое-то заболевание, то
Это, в принципе, можете сами поискать. При любых заболеваниях нехватка сильная витаминов, минералов. Это особенно при различных инфекциях, при диабете, при всех заболеваниях.